Добрый день. На сегодняшний день мы проводим митинг, две общественные организации, которые защищают права и достоинство предпринимателей и владельцев малых архитектурных форм в городе Киеве. Мы декларируем сегодня три требования. Первое требование это продление довидок на 2013 год для тех, что для тех предпринимателей, которые уже в 2012 году проплатили и их получили, так как сессия на прошлой неделе не, не прошла в Горсовете по поводу этого вопроса. Это первый э, пункт нашего требования. Второй пункт – это ликвидация штаба, э, который возглавляет э, господин Голубченко, э, так как мы считаем, что его действия нелегитимны, непрозрачны. Мы требуем того, чтобы продолжила свою работу та комиссия, которая работала более года, которую возглавлял Александр Владимирович Мазурчак и в которой участвовали представители общественной организации. И мы считаем, что действия этой комиссии были реальны, полезны и адекватны. Это второе требование. Третье требование – это касательно конкурса, который задекларирован городской администрацией на проведение инвест-конкурса по остановочным комплексам. Мы считаем, что конкурс, да, нужен, необходим, но не в том формате, в котором на сегодняшний день он предлагается. Так как не учтены требования предпринимателей, и мы считаем, что тот конкурс в тех условиях, которых он сейчас проходит, и те, кто его планирует провести, всего лишь навсего, как очередной инструмент для перераспределения доли рынка в этом сегменте. Вот такие требования на сегодняшний день. Так получается, что такого масштаба митинги мы проводили 26 декабря, когда мы просили, чтобы выдали довидки. Вот а сейчас как бы, продолжение следует. Ну, во-первых, 20 декабря состоялась сессия Киев-Совета, которая должна была рассмотреть в том числе и вопрос о порядке размещения временных сооружений в городе Киева в 2013 году. Этот вопрос с повестке дня снят действующие на сегодня документы договора по его участии и справки о функциональном назначении э, временных сооружений действуют только до 31 декабря. В результате все, абсолютно все киоски, павильоны, установленные в городе Киева с 1 января оказываются вне закона. Любой из них можно демонтировать в любой момент. Вот понятно, как это будет решаться. То есть снова коррупция, снова Плата неофициальная за то, чтобы не демонтировали, за то, чтобы отложили демонтаж, вместо того, чтобы наполнять бюджет. Так как это было в этом году, то есть каждый собственник киоска платил паевое участие в бюджет города. И бюджет на этом заработал очень много, это кроме налогов, которые платятся в обычном порядке. Вот. Кроме того, что происходит с демонтажом? Было решение сессии Киевсовета, был порядок, который пока еще действует. Было предусмотрено создание специальной комиссии во главе с заместителем председателя Киевгоргосадминистрации администрации Мазурчаком. Эта комиссия нормально работала. В ней были и представители предпринимательской общественности, то есть сложные вопросы, а они были, они всегда возникают, каким-то образом удавалось урегулировать. Вместо этого комиссия фактически прекратила работу и создали некий штаб по оперативному решению вопросов относительно демонтажа временных сооружений. Штаб работает кулуарно, ни одного из представителей общественности в нем нет. Кроме того, деятельность этого штаба абсолютно ничем не урегулирована. Этот штаб не предусмотрен ни законом, ни решениями Киев Совета, ни распоряжениями Киевской городской государственной администрации. И деятельность, любые решения этого штаба фактически невозможно обжаловать. То есть ни один суд попросту не примет исковое заявление, поскольку этот штаб не является юридическим лицом, не может быть ответчиком в суде. В результате кулуа... были все время, что я занимаюсь этим бизнесом. Я им занимаюсь с 2000 года. То есть ни одного года, в принципе, спокойного не было. Каждый год и процедура усложнялась, потом какое-то время вообще никто ничего не делал, никакие документы. А сейчас опять вот новая волна, и с 1 января мы все оказываемся вне закона. То есть, ну, какие опасения? Ну, я жду в любой момент, может приехать кран и снять мой киоск. И я потеряю работу, и мои работники потеряют рабочие места. Вот такие опасения. А так больше никаких опасений нет. Нелегитимность проведения конкурса на остановочные комплексы. Третье. Ликвидация штаба, который возглавляет Анатолий Константинович Голубчика. Его лицо вы можете увидеть на плакатах. Такие требования мы сегодня декларируем. Также мы требуем, чтобы к нам вышел Анатолий Константинович Голубченко и дал пояснение по своей деятельности в рамках работы штаба.